При реалізації меморандуму передбачити ряд заходів, я набуду здійснення громадського контролю, моніторингу Для, для забезпечення цієї діяльності відповідали до підпункту першого п'яти положення та пунктів 34, 35, 36 регламенту громадської організації громадської ради, з членів профільних комітетів громадської ради з половиною спектр. Завесував кваліфікованих спеціалістів певної галузі, які проводить відповідно законодавства громадського процесу щодо підтримання нормативного

может название меморандум неудачный, вот мы сейчас в Уварах это обсуждаем, хотя ну, оно нам кажется, то есть идея в чем, да, громадская да? Утвердить, да, кто, да? каким-то и так далее. Да? Принципы работы. Я спросила, я задала вопрос, уважаемый председатель комитета. Я услышала, мы теперь, да. я думаю, что ваше предложение заключается в чем? Ваше предложение, которое сформулировал, вот здесь, попытался, но у него есть пакет документов, передать в оставшиеся 10 комитетов общественного совета, потом рассмотреть на направление и потом предложить механизм значит, на, на собрание. Я правильно скажу? Да. Так, спасибо. Есть возражения против этого нет, предложения? Нет, нет. Да. Я думал что, вот, о по своей наивности, наверное, что опыт э, работы двух лет предыдущей громадской рады все-таки типа, пойдет на поезд. А мы заговариваем все время в вопрос. Зачем нам вот эти меморандумы? Возьмите, напишите обращение с подписью председателя громадской рады на голову администрации. Конкретный комитет, председатель, включите его в конкретное управление или департамент. коллегию. все, и не надо никаких отпадок за бумагу. Абсолютно поддерживаю. Я не молчу и хотела прокомментировать, но дело не в этом. Если комитет предлагает свою схему, каких-то новых форм взаимодействия с областной администрацией, но которые не видели, уважаемые члены других комитетов, Почему? Что, что в этом страшного? Предлагает комитет, обсудим. Не вопрос, а то, что мы по предложению комитетов, которые мы собрали, сейчас направили письма, профильные департаменты, главные э, управления, которые имеют коллеги с нашими представителями, чтобы они продолжили там работу или новых включили состав. И уже есть некоторые ответы, что там надо, например, одному вот, вы мы этим занимаемся, в соответствующее время я вам об этом доложу. В разном есть еще. И работа с депутатскими комиссиями Да, и эти письма готовятся. К сожалению, он, почему в Страсбурге приедет и работает. К счастью, извините. К сожалению, для меня я не могу с ним встретиться. А потом, да. Еще есть? Да, есть. Иван Ильич, пожалуйста.

И тогда 100%. Александр, забирайте, пожалуйста, наше заявление, так по этому поводу. Это первое. Второе. Почему? Потому Что складывается такой путь? Есть люди, которые вошли в общественные студенты. В комитетах не работают. Там не бывает. Приходят сюда, потому что ну, ставишь удобно поговорить и начинают задавать наручный полос. Им задавать вопросы. Только мы в комитете, в подавать предложение что выступление Ивана Ильича, Такая Ивана Ильича, вместе с поступило нам в руководство, поступило предложение от 18, даже 19 организаций, которые предлагают следующее. Я зачитаю, потому что, ну, в общем-то, предложения... Э, они пересекаются. Со...